Дождь обрушился на город внезапно, хлестал по асфальту с такой силой, будто пытался смыть все следы людей с улиц. Алина, прижимая к себе папку с документами, перебегала через лужи, пока, наконец, не вбежала в роскошное лобби отеля с золотистыми колоннами и блестящими мраморными плитами. В помещении пахло дорогим кофе и свежими цветами. Она остановилась, тяжело дыша. Вода стекала с волос и рукавов, образуя небольшую лужицу под ее ногами. На секунду ей стало неловко. Она выглядела чужой среди мужчин в строгих костюмах и женщин в длинных вечерних платьях. Гости оглядывались, шептались, но Алина уже привыкла быть в центре неловкого внимания. Ее жизнь редко уходила по плану. Она сделала шаг к рецепции, пытаясь разобраться, где найти свободный стол, когда внезапно чей-то голос прозвучал прямо у ее плеча. «Простите». Она вздрогнула и обернулась. Перед ней стоял высокий мужчина, идеально выбритый, с холодными серыми глазами. Но, странно, в этих глазах дрожало что-то едва заметное. Паника, мольба. Его костюм сидел как влитый, часами дорогими, волосы уложены, человек, явно привыкший держать все под контролем. Но сейчас контроль ему изменял. «Я понимаю, это прозвучит безумно». Он понизил голос, словно боялся, что кто-то может услышать. «Но мне нужно, чтобы вы прикинулись моей женой. Всего на 7 дней». Алина моргнула. Секунда, 2. Она даже не сразу поняла смысл фразы. «Что?» — выдохнула она, искренне ошеломленная. Он наклонился чуть ближе, его взгляд стал пронзительным, почти отчаянным. «Прошу, я заплачу столько, сколько вы скажете». Его пальцы нервно дрогнули, будто он боролся с собой, лишь бы не схватить ее за руку. В стороне, у барной стойки, несколько пожилых мужчин в дорогих костюмах наблюдали за ним. Один из них хищно прищурился, недобро улыбаясь. Алина почувствовала холод стеклянного пола под мокрой обувью. Чужой город, чужие люди. Нелепая авария в ее жизни. И теперь мужчина-миллионер с предложением, которое звучало одновременно опасно и любопытно. «Вы ошиблись адресом», — прошептала она, пытаясь отступить. Но в его голосе прозвучало то, что остановило ее. «Я никогда еще никого так не просил». И на долю секунды весь шум лобби исчез. Остались только его глаза и странная тень боли в них. Алина все-таки согласилась выслушать его, хотя разум кричал о том, что нужно немедленно уходить. Мужчина жестом пригласил ее пройти в небольшой приватный зал за стеклянными перегородками, где шум лобби стал приглушенным. Там стоял круглый стол, мягкие кресла и подавляющая тишина, обрамленная запахом дорогого табака и старого дерева. «Меня зовут Арсений Громов», — произнес он ровно, но в голосе все еще чувствовалось напряжение. «Если имя вам ни о чем не говорит, это нормально. Оно должно знать только тех, кто работает в сфере крупных корпораций». Алина подняла взгляд и заметила, как он нервно проводит пальцами по манжетам рубашки. Уверенность снаружи, паника внутри. Странное сочетание. А я, она замялась, обычный человек, вы ведь понимаете, насколько безумно звучит ваша просьба? Понимаю. Он неожиданно легко согласился. Но у меня нет времени объяснять долго. Сегодня начинается недельный цикл переговоров совета директоров. По условиям старого семейного устава явиться должен я и моя супруга. Алина приподняла бровь. И если ее нет? Арсений медленно выдохнул, будто ему было больно произносить следующие слова. Тогда полномочия переходят моему дяде, человеку, который годами мечтает развалить компанию и продать ее по частям. Люди потеряют работу, рынок рухнет. Все, что осталось от наследия моих родителей, исчезнет. Он говорил спокойно, но его глаза выдавали отчаянность. Он наклонился вперед. Я был помолвлен. Наша свадьба должна была состояться год назад. Его голос слегка дрогнул. Но невеста погибла за неделю до церемонии. Устав не изменили. И теперь каждый член совета видит в этом повод считать меня нестабильным, недостойным. Алина почувствовала, как в груди неприятно сжалось. Внезапно все приобрело контуры. Почему он искал супругу, почему так трясутся его пальцы? «Эти мужчины, которые наблюдали за нами в лобби?» — спросила она тихо. «Это члены совета?» — Арсений кивнул. «Они уже ждут, когда я оступлюсь, и если я появлюсь один, это конец. Для меня. Для сотен людей. Для компании моих родителей.
Он поднял глаза, и в них не осталось холодной маски. Только тихое, очень человеческое. «Я прошу вас о помощи не ради денег. Ради того, что мне доверили сохранить». Алина опустила взгляд на свои мокрые руки, на капли воды, стекающие по пальцам, и впервые за долгое время почувствовала, что ей предлагают не только деньги. Ей предлагали роль, которая могла что-то изменить, пусть даже в жизни чужого человека. А на другом конце зала дядя Арсения, опираясь на дорогую трость, внимательно и подозрительно наблюдал. И его взгляд холодно скользил по Алине, словно он уже пытался вычислить слабое место. Первый вечер в роли жены оказался испытанием, настолько тонким, что у Алины едва не дрожали колени. Огромный зал для ужина сиял кристаллами люстр. Столы были накрыты белоснежными скатертями, а разговоры вплетались в воздух, будто нити, из которых сплетены судьбы сидящих здесь людей. Все присутствующие, крупные акционеры, влиятельные партнеры и старые друзья семьи, смотрели на нее внимательно, оценивающе, сдержанно ледяными взглядами. Арсений шел рядом, держась уверенно слишком, как человек, который привык быть на сцене под прицелом других. И в то же время его рука незаметно нашла ее ладонь под столом, словно проверяя, рядом ли она действительно. «Улыбайся», — шепнул он едва слышно, когда они заняли свои места. «Но не слишком. И смотри на меня, когда к тебе обращаются. Это создает ощущение связи». Алина кивнула, чувствуя, как внимание десятков глаз словно иголками пробивает ее насквозь. Первые вопросы посыпались почти сразу. «Где вы познакомились? Сколько вы вместе? Почему раньше вас никто не видел?» Каждое слово могло обнажить ложь. Арсений отвечал, плавно, как будто репетировал их историю годами. Встретились в благотворительном проекте, устали от внимания прессы, ценят приватность. Когда один из членов совета с прищуром спросил, а какая у нее любимая книга, Арсений отпустил ее руку, посмотрел прямо в глаза и спокойно, без тени сомнения, произнес: «Та, которую она перечитывает, когда не может уснуть. Она не говорит об этом вслух, но я знаю». И в этот момент Алина поняла, он не просто играет. Он делает их историю убедительной, потому что другого выхода у него нет. Ее сердце неловко толкнулось в груди, официанты сменяли блюда, разговоры становились плотнее. Иногда Арсений наклонялся к ней, шепотом поправляя, левой рукой. «Не улыбайся ему, он аллигатор, улыбка, кровь. Сделай вид, что тебе скучно, это снижает интерес». Она ловила себя на том, что кивает, слушает, послушно встраивается. Словно с нею говорили не о лжи, а о спасении. К концу вечера, кружась среди гостей, она заметила, что улыбается уже не искусственно. Прикосновение его руки к ее талии неожиданно теплое, заботливое. Смех, который он вызвал у нее тихой шуткой, не был частью сценария. «Ты отлично справляешься», — прошептал он, когда к ним подошел очередной акционер. Она подняла взгляд и впервые поймала его искреннюю улыбку. Не натянутую, не дипломатичную, человеческую. И вдруг весь зал, золото, стекло, шелест платьев перестал давить так сильно. С ролью справлялась не актриса, а девушка, которой впервые за долгое время поверили. Поздний вечер. Гул ужина утих, гости разъехались, и огромный отель словно вздохнул, сбросив с себя тяжелую суету. В коридорах остался только мягкий свет бра и тихий шорох кондиционеров. Алина шагала рядом с Арсением, медленно, потому что ноги устали от высокого каблука, а голова — от взглядов, вопросов и притворства. Они остановились возле дверей их роскошного номера, и мужчина на секунду замер, будто собираясь с мыслями. В его плечах появилась усталость, от которой не защищал ни дорогой костюм, ни идеальная осанка. «Спасибо за сегодняшний вечер», — тихо сказал он, опуская взгляд. «Ты сделала невозможное». Алина вздохнула, прижимая к груди клатч и чувствуя, как адреналин постепенно отпускает тело. Я просто сидела и улыбалась, это несложно. «Ты даже не представляешь, насколько...» — ответил он, и в голосе прозвучала горькая ирония. Между ними повисла пауза, тягучая и немного неловкая. И вдруг она решилась спросить то, что жгло внутри все это время. «Почему рядом с тобой не было настоящей жены? В смысле, почему ты такой важный человек, но тебе пришлось искать незнакомку в лобби?» Он застыл. Казалось, дыхание в коридоре прервалось. «Я был помолвлен», — произнес он глухо. «Год назад. Мы готовились к свадьбе, все было идеально. Или казалось таким.
Алина почувствовала, как невидимая нить натягивается. «Оси!» Он прижал ладонь к стене, словно ему не хватало опоры. За неделю до свадьбы ее не стало. Несчастный случай. Не вовремя, нелепо, жестоко. Его голос едва слышно дрогнул. Семья решила, что горе свело мне голову. Совет начал шептаться, будто я потерял способность принимать решения. Он усмехнулся, но улыбка была пустой. Устав старый. Его писали века назад. Семья должна иметь лицо. Муж и жена. Без супруги. Полномочия переходят следующему родственнику. Твоему дяде. Шепотом сказала Алина. Арсений кивнул. Он хочет власть любой ценой. Переговоры продлятся неделю, и если хоть раз я появлюсь один, это будет конец. Для компании, для людей, которые работают на нас поколениями. Для всего, что построили мои родители. Теперь все стало ясно. Это не про деньги. Это про память и страх потерять последние ниточки смысла. Алина почувствовала, как ком подступил к горлу. Она мягко коснулась его руки. «Ты не выглядишь сумасшедшим», — он поднял глаза. И в них мелькнула благодарность. Такая настоящая, почти болезненная. «Просто Ван — человек, который долго держал в себе слишком много», — сказал он с тихой, усталой улыбкой. И, возможно, слишком поздно попытался спасти то, что осталось. Тишина обняла их обоих, и в эту секунду маски на их лицах слетели. Они были не миллиардером и наемной женой, а просто двумя людьми, которых жизнь ударила в самое сердце. Утро следующего дня принесло напряжение, густое и липкое, будто туман над морем. Переговорная комната, огромная, светлая, но холодная, была наполнена строгими лицами, тихими перешептываниями и шелестом документов. Алина сидела рядом с Арсением, стараясь держаться так, словно это было ее естественным местом, а не кресло по контракту. Совет директоров внимательно наблюдал. Каждый жест, поворот головы, взгляд — все фиксировалось. Дядя Арсения, мужчина с редкими седыми волосами и холодной усмешкой, сидел напротив и медленно постукивал по столу кончиками длинных пальцев. Он выглядел удовлетворенным, будто уже предвкушал победу. «Не слишком уверенно ведет себя наша невестка», — бросил он громко, чтобы слышали все. Явилась лишь сейчас, и то едва ли кто ее видел раньше. Странно, не находите? Некоторые головы кивнули, другие шепнули что-то соседям. Алина почувствовала, как сердце ускорило темп. Ложь, как тонкая стеклянная нить. Чуть тронь, и она рассыплется. Арсений повернулся к ней притворно спокойный и тихо, почти невесомо накрыл ее ладонь своей. Его пальцы были теплыми, крепкими. «Все хорошо», — шепнул он, даже не двигая губами. «Дыши ровно». Переговоры начались. Цифры, графики, отчеты. Лавина информации стекала по столу. Алина не понимала деталей, но видела другое. Амбиции, жадность, страх и взгляд дяди, который постоянно возвращался к ней, как нож, проверяющий швы. Час за часом, вопрос за вопросом. И вдруг кто-то из акционеров поднял тему их отношений. «Вы кажетесь странно отстраненными, где-то холодно. У молодой пары так не бывает». Воздух в комнате будто стал тяжелее. «Может, наш наследник просто солгал?» — бросил дядя с холодной ухмылкой. «И у нас здесь театральная постановка, чтобы сохранить власть?» Несколько человек ахнули, менялись взглядами. Еще секунда, и доверие рухнет. Арсений резко поднялся. Стул скрипнул. Взгляды повернулись, он вытянул Алину за руку и вывел вперед. Она чувствовала, как ладони вспотели. Голос дрожал, но он держал ее крепко. «Эта женщина стоит рядом со мной», — начал он, каждый звук резонировал в стенах. «Не ради денег, не ради титула. Она здесь, потому что верит в меня». Даже когда верить было некому, его глаза вспыхнули, гордую с яростью человека, которого попытались унизить. «С тех пор, как я потерял свою невесту, вы все смотрели на меня как на неполноценного, как на слабого. Но слабость не в тех, кто страдает, а в тех, кто спешит растоптать». Комната замерла. «Эта женщина», — он кивнул на Алину, — «помогла мне встать на ноги. И сегодня она спасает корпорацию, основанную моими родителями. Ту, за которую я отвечаю». Алина почувствовала, как горло сжимается. Он говорил так, будто ее присутствие не фикция, а часть его судьбы. Дядя хмыкнул, но в глазах блеснуло раздражение. Публика дрогнула. Сомнение сменилось уважением. Арсений сжал ее руку и обратился уже к залу.
Если вы видите в нас ложь, докажите. И тишина стала ответом, никто не рискнул. После заседания, когда шепоты и взгляды растворялись, Алина еще долго стояла рядом со сценой, чувствуя, как сердце бьется где-то в горле. Она впервые увидела в нем не маску бизнесмена, а человека, который способен защищать. И что страшнее, чувствовала, как в ней откликается что-то настоящее. 7 дней пролетели так быстро, что Алина словно не успела осознать, где заканчивается игра и начинается что-то опасно реальное. Каждое утро — совместные завтраки, где он слегка касался ее руки, когда подавал кофе. Каждый вечер — взгляды советников, которые уже перестали сомневаться в их браке. И каждый день — короткие моменты, когда между репетициями роли она ловила его взгляд и видела там что-то человеческое, теплое. Последний день встретил их тихим ровным дождем. Переговоры завершились с пометкой «Успешно». Совет проголосовал, большинство за него. Дядя ушел первым, скрипнув дверью и холодно бросив: «Посмотрим, насколько долговечна эта любовь». Алина почувствовала, как мороз пробежал по спине. Когда двери конференц-зала закрылись, весь мир будто выдохнул. Арсений стоял у окна, глядя на серые капли за стеклом. Напряжение, державшее его все эти дни, наконец слетело. Плечи опустились, черты лица смягчились. «Все», — тихо сказал он, — «мы сделали это». Он повернулся к ней. И впервые с момента знакомства не пытался быть собранным. Просто мужчина, который прошел бурю и остался стоять. Вот, он положил на стол конверт. Толстый, тяжелый. «Обговоренная сумма, ты заслужила гораздо больше». Алина смотрела на него и вдруг почувствовала странную пустоту. Он улыбался. Но эта улыбка была прощальной. «Спасибо тебе», — продолжил он. «За 7 дней. За спокойствие. За то, что поверила. Она должна была взять деньги. Поблагодарить, уйти, жизнь продолжится». Но ноги не двинулись. 7 дней», — повторила она тихо. «И все, мы просто разойдемся», — он отвел взгляд. «Так будет проще». «Так правильно, правильно для кого?» — прошептала Алина. Пауза повисла между ними, дрожащая, как струна. Он сделал шаг навстречу, медленно, осторожно, будто боялся спугнуть хрупкий миг. «Я даже не знаю, на что имею право», — признался он. «Но я должен спросить, могу ли попросить 8-й день? И 9-й?» И все, что будет потом, голос предал его, дрогнул. Уверенный миллиардер исчез. Перед ней стоял человек, который боялся снова потерять. Алина улыбнулась. Впервые полностью искренне. Только если без постановок, без ролей, без контрактов. Он выдохнул с облегчением, которое невозможно было подделать, и медленно взял ее за руку. Уже не по сценарию. «Только по-настоящему», — повторил он. И дождь за окнами вдруг перестал казаться холодным. В этих каплях теперь было начало не роли, а жизни.